Доброго времени суток, дорогие друзья, представители знака Козерог. Итак, что для вас ветер перемены? Что он вам принесет в 2020 году? Какие изменения? Мне в помощь Таро ночи расскажет, что же это будут за изменения. Итак, для людей, рожденных под знаком Козерог, какие будут ключевые изменения в 2020 году? Итак, друзья, ваш ветер перемен, что он вам принесет? Я скажу так, 2020 год – это год счастливых случайностей. Вот словно ниоткуда к вам будут приходить возможности. Какие-то люди будут протягивать вам руку помощи, причем безвозмездно, абсолютно от души, от сердца. Счастливым случаем может стать то, что вы вдруг завернете за угол и зайдете в какую-то дверь. Может, сами того не понимая, зачем вы туда зашли. И благодаря вот этому неожиданному, случайному повороту вы можете обрести, все, в чем есть ваша потребность на сегодняшний момент. Глядя вот на карты, которые следуют после аркана звезды, шестерка жезлов, двойка кубков, могу сказать, что для кого-то из козерогов это будет нахождение работы, причем не просто работы или какой-то профессии, это будет дело вашей жизни прежде всего. Именно там вы обретете, вернее так, вы осознаете свои истинные дарования, вы обретете навыки благодаря вот этому вашему дарованию. И, собственно, с этого момента начнется ваша настоящая жизнь. То, для чего вы рождены. Вы словно выйдете на свой настоящий истинный путь. В общем, что бы с вами ни произошло, будь то это новая работа, новые люди, партнер, любое ваше начинание дела какого-то, для вас будет ощущение, что вы вот словно та самая гусеница, которая очень долго уже задержалась вот в этом в своей скорлупке, в этой своей шкурке или в коконе, можно так сказать. И вот наконец-то вот эта скорлупка спадает, и вы превращаетесь в красивую, я бы даже сказала, в божественно красивую бабочку. И легко начинаете порхать по жизни, потому что в удовольствие, потому что это то, что вот вам надо. Это, что называется, ваше. Вы ощущаете себя словно вот в своей среде, в своей сфере. Возможно, кто-то из вас, друзья, к этому году уже достаточно много сделал. Может быть, много накопили знаний. Может, вы уже
что-то освоили, в чем-то себя попробовали. И вот этот год будет годом, что называется, что пора седлать коня. Вот так, да? То есть то, что, за что вы боялись браться, например, не решались. Вот тут вы уже, как говорится, со всем размахом, с таким масштабом зайдете на вот эту новую для себя платформу. Для многих из вас может этот год стать временем признания, успеха. Вот, вот словно вы поднимете голову и засияете, как звезда. Да. Может быть, кто-то займет первое место в каких-то соревнованиях, в конкурсах, сдаст какие-то умопомрачительно сложные экзамены. Вы попадете в лучшие из лучших, вы попадете на первые места. Может быть, кого-то наградят наконец-то. Вот кто-то получит то, что заслуживает. Какой-то вот подарок судьбы, может быть, это. Вот как награда. Ну, и я бы сказала так, что все без исключения козероги в этом году придут к какой-то вот внутренней гармонии, что действительно вы находитесь на своем месте. И, в принципе, все эти обновления могут быть не только в вашей трудовой деятельности. Это может коснуться и ваших взаимоотношений с близкими людьми, с родственными душами, с партнерами, любовными партнерами, брачными партнерами. Обретение гармонии, может быть, обретение долгожданного союза, предложение руки и сердца. И инициатором этого можете быть как вы сами, так и ваш партнер. Для вас может сделать предложение, вступить в союз. Ну и повторюсь, друзья, ключевые фразы 2020 года – это удача, это везение, это счастливые стечения обстоятельств. И я от всего сердца желаю вам этого. Да будет так. Благодарю вас за внимание, дорогие мои. И пока-пока.